Певцы есть в зале? Есть. Значит, подводка к следующей песне. Для того, чтобы певец развивался, он не должен петь только эстрадную песню. Он не должен петь только вот песенки примитивные. Для того, чтобы певец развивался, не деградировал, он должен петь и классику, и романсы. Это дает повод работать над собой. А если сам певец будет петь только песенки, ну это может быть несерьезно. Поэтому с вашего разрешения можно и для вас исполню музыкальное произведение классического репертуара. Можно? Итак, очень известное музыкальное произведение в небольшой обработке, которое называется «Скажите, девушка». Я просто сама прохожу, что певец должен петь все, для того, чтобы он был востребованным, почитаемый и не замыкался на песенках, потому что песенки петь это несерьезно. Поэтому одно музыкальное произведение из классического репертуара. Пожалуйста, за пультом. Наконец-то вы начали улыбаться. Скажите, девушке, подружке вашей, что я не злю очей не знаю, что всех красавиц она не краше. Я сам хотел признаться ей, но слов я не нашел. Поверь мне, что иного я счастья не желаю, что нежной страстью, как цепью к ней прикол, что без нее в душе тревоги не унять. Вы сами подошли посередине песни, поэтому вы взяли грех на себя на душу. Слушайте. Когда б я только смелости набрался, я б ей сказал напрасно, ты скрываешь, что нежной страстью сама ко мне пылаешь. Расстайся с глупой маскою и сердце мне открой. Очей прекрасных огонь я обожаю. Поверь мне, что иного я счастья не желаю. Поверь, что страстью, как цепью я прикован, хочу всю жизнь тебе отдать, тобой одной дышать.
Валера за пультом. Внимание. В зале есть любители романса? Или нету? Потому что я хочу, так сказать, пройти, ну, почти что все, так сказать, жанры. Валера, значит, за пультом мини-диск 0. Мини-диск 0 найдите, пожалуйста. Мини-диск 0. И треки, значит, у нас будет 8 и 9. 8 и 9. А следующая песня по программе вычеркивается. Вы нашли, Валера? Для любителей романса. Давайте все-таки послушаем романсы для души. Знакомые романсы, которые вам представлять не нужно. Валера, пожалуйста. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы просимся на мосту. Ночь пройдет из позаранок в степи далекую другой. Ты уйдешь с толпой цыганок за кибиткой кочевой. На прощание жаль стоимою, ты на мне узлом стяни. Под концы ее с тобою мы сходились в эти дни. Вспоминай меня, родная, вспоминай всегда, любя, как ты пела, засыпая на коленях у меня. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на ветру. Ночью нас никто не встретит, мы просимся на мосту. Ночью нас никто не мы просимся Браво! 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 Слушайте, я рад, что вас такая музыка цепляет. Слушайте, значит, все-таки есть у нас что-то, что можно зацепить. Я рад, что вот такая музыка, такие стихи цепляют вас.